Вот же несправедливость. Теперь сиди, учи уроки из-за какой-то училки. Куда ты пинаешь? Видимо, показалось. Вратарь где? Блин, Это шум из спальни? Надо проверить. нужно срочно где-нибудь спрятаться. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. Так. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Я уж думал, мне крышка. Иду. Нужно устроить дымовую завесу. А я говорил! Какого света там случилось? Давай! Давай! Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ой, блин, сколько дыма! Иду. Что-то придавило. Пойду схожу в туалет. Да, детка.
Опа! Кто-то написал. Надо бы проверить. А я говорил. Ужас! Понаберут же по объявлению. Так, надо пойти полить цветы. А я говорил! Одни инвалиды в команде. Что-то придавило. Пойду схожу в туалет. Ага. А ну иди сюда! Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник. Да кому я там нужен?
Нужно скорее бежать. Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено. Ну, молодец какой. Беги, гуляй. Подумаем, что с тобой сделать, когда вернемся. Вы думали, моего голоса не будет в этом видео? Фигушки вам. Да, я написал в названии видео, что без комментариев, но тем, кому не интересно, можете эту часть просто пропустить. Тем, кто хочет послушать мою болтовню, добро пожаловать. Меня опять долгое время не было. Из последних событий я приболел немного. У меня сейчас горло болит, нос заложен. И еще я все это время учился монтировать. То есть сейчас те 2 шорца, которые я выпустил, я удивлен, что там на одном из них был 500 просмотров, хотя эта идея моя была, и я думал, что она хорошо соберет, но 500 просмотров — это мои первые 500 просмотров на этом канале. Как будто у меня еще были каналы. Да. И только что было 52 секунды. Хорошо сказал, конечно. Вот. Ну, как я ни разу не говорил, я, скорее всего, буду довольно редко делать ролики. Конечно, в гейме у меня почти каждый день есть, но, во-первых, мне надо найти идею, снять видео, а я вот этот бэкстейдж снимаю уже не с какой-то там с 10-й попытки. И, конечно же, надо это все сделать так, чтобы было, ну, хоть немного смотрибельно. Да. Ой, голова болит. Я не знаю, буду ли я делать еще ролики, типа обзор, типа я могу сделать обзор на мой компьютер, но вот примерно как он выглядит. Да, у меня тут кружка стоит. Ну, системный блок, конечно же, показать надо. Вот он. Конечно, там пыли много, но вот. Я думаю начать снимать видео с компа, ну, с компьютера. И, да, кстати, вот последнее видео я записывал с планшета нового моего. Ну, я его вам никак тут не покажу, если я с него сейчас снимаю. Так что... Что у меня тут такой? Во. Так что... Буду делать видео редко, но если будет нравиться, я думаю, будет энтузиазма у меня больше, и мне будет интереснее придумывать всякие идеи и новые видео. Сейчас, я думаю, буду снимать шорцы, контент про Brawl Stars, по Нурсу. Кстати, Канзимба. Еще по Schoolboy Runaway. И, может быть, я буду снимать Geometry Dash, но это, не знаю, так себе идея, думаю. Ну, если вам какая-то из этих идей нравится или не нравится, можете написать в комментариях. Или давайте, если вы хотите, чтобы я снимал Geometry Dash, ну, или хотя бы что-то пытался сделать, какой-то контент по Geometry Dash, поставьте лайк. Я на ходу придумал байт на лайки, но да. Думаю, на этом нам стоит закончить. Всем спасибо за просмотр. Пока.